Сегодня у нас масленица, и мы будем готовить блинчики. Ты готова, Златуш, блинчики готовить? Взяла уже тарелочку, венчик взяла. Фарточек одела? Вот он, фарточек такой одела. Вот так надо хорошенечко все размешать, хорошенечко. Молочка надо налить, да, правильно. Нальем сейчас молочка. Аккуратненько наливаем. Сейчас нам миксер хорошо размешает молочко. Вот как миксер работает. Теперь будем тереть шоколадочку. Потом посыпем ее на блинчик, чтобы блинчик был вкусный. Вот Златуша натерла шоколадочку. И жарим блинчики. Вкусно шоколадочка? Тем, кто хорошо кушает, да, положено подарочку. Что это? Губки красить? А еще что красить? Ногти? Какая классная помада, о которой ты мечтала. Вот такой лак для маленькой принцессы. Ой, какой красивый, покажи. Вот какой красивый ноготочек. Накрасили губки, накрасили ноготочки. И идем встречать весну. Вот такая бабка-ёжка. Еще одна. Златуш, тебе нравится? Златуш, тебе удобно? Сейчас Леший все это подожжет, и будет у нас гореть это все большим-большим пламенем.